Привет, с вами Михаил, и сегодня хочу сам рисовать пингвинчика. Итак, приступим. пинчика очень лег легко рисовать. Сложного ничего не будет. Не знаю, как получится это мое первое видео. Э, моя сестра снимает. И я снимаю на телефон. И, и не знаю, как получится. Думаю, вам понравится. Если понравится, ставим лайки и подписываемся. Но маму продолжаем рисовать. И вот такой пингвинчик у нас получился. Не забываем ставить лайки и подписываться. И... До встречи!